Сегодня будет видеоролик из рубрики ТО, то бишь техобслуживание. И столкнулся я с такой проблемой. Значит, у меня начал троить автомобиль. Ну, точнее, двигатель. Проблема заключается вот в чем. В этом проводе. То есть это у нас первый цилиндр. И что самое интересное, провод стоит новенький. Абсолютно новый. Я его недавно покупал. Сейчас мы его снимаем отсюда нахрен. И делаем просто вот так. Все, нету. А сюда мы поставим бэушный, который стоял на Жигули. Раз. Два. Все. Новая нахуй. Старая в эксплуатацию. Заведем. Только немножко вот так, чтобы он не попровалился. Заводим машину. Так, ножки. Это у меня глушитель немножко бомбит. Более-менее. Все. Теперь он работает более-менее. Немного подергивает, но это уже не из-за этого. Это уже какие-то другие проблемы. Вот. Далее у нас при разгоне более 100 километров начинается дергаться руль. И все идет вот с этой стороны. Поэтому нужно домкратить и смотреть, может это подшипник или шурф. Первое. Еще на всякий случай. Готово. Так. Продолжаем. Ищем доску. Доска, ты где? Ага. Гораем. Аварийная установка. Доски. Тоже все. Идеально. Заклеили. И начинаем подъем. Ну, теперь самое интересное. Подшипник. Пока. Будем менять подшипник.